Вот он, всадник апокалипсиса, Бонхард, или же по-нашему Кощей. Это рубрика «Выводы о силе», где мы спустя какое-то время обозреваем, да, героя и делаем, судя по названию, какие-то выводы. Во-первых, это легендарный дракон, то есть летающий персонаж. И вы все знаете, как я отношусь к летающим персонажам. Это мое имхо, конечно, но все же мне вот не очень удобно за них играть, я бы так сказал. То есть у летающего типа есть свои проблемы. Банально в мобильности, потому что сейчас все драконы, которые существуют в этой игре, они не обладают каким-то телепортом или какой-то огромной скоростью. Они вот просто вот летают. Во-вторых, это не всегда удобно по использованию спылов. Хотя у Бонхарта с этим проблем у меня не наблюдалось, как с тем же, допустим, Ашбайтом. Вот как-то вот... Я вот помню, играл на Ашбайте, там прям он очень часто промахивался, не туда там свое извергал, вот эти вот все свои приколы. Но все же вот эта вот базовая тычка и все остальное как бы не очень приятно. Так, о чем это я? Короче, это легендарный ивентовый герой, стоящий 60 свитков. Доступен он только в баннерах Summon Rift. Его первое появление уже было, достаточно недавно. Реранов не было. На аренах он тоже не объявлялся, но это эта информация на момент записания данного видео. То, что он летающий, я уже об этом сказал. Живучесть у него относительно высокая, потому что он как бы армора никакого не имеет, но и хп у него немало. Правда, респаун 20 секунд, но у легендарных героев драконов, да, всегда такие как бы характеристики, в основном пытаются как бы их ослабить в этом плане, потому что они кажутся разработчикам слишком сильными. О скорости я уже высказывался, то что драконы не очень-то и быстрые. И имеют одинаковую скорость. Вот, пожалуйста. А, ты посмотри, Берисат на 0,1 секунду быстрее. Вот это да. Скорость атаки не то чтобы быстрая, но приемлемая. И урон... В принципе, хочется побольше, соглашусь. Но какой имеем? Также его тычки наделены дот-эффектом, подобно Ашбайту. У Ашбайта как бы, не яд, понятное дело, а огонь. Но я имею в виду дот-эффект — это постепенный урон. И когда враг умирает от этого дота, да, от яда, он взрывается, перенося как бы этот дот-эффект на соседних врагов. И может получиться такая вот цепная реакция. Но она как бы висит недолго, получается всего 5 секунд. В общем, прикольно, да, но сплэш урон Айскальта или же поджог Берисада, который, кстати, тоже имеет дот-эффект, да, он кажется все же поинтереснее, чем его вот эта вот цепная реакция, которая работает только после смерти врагов, а как бы враги не всегда мелкие, скажем так, то есть они могут быть и пожирнее. То есть тут нет такого, что он прям массово работает, все как бы постепенно. Дальше перейдем к нижним пассивкам. Эту, кстати, пассивку ослабили, потому что посчитали разработчики слишком сильной. И я тоже был согласен с тем, что Бонхарта нужно было фиксить, особенно его саботаж. К этой способности мы перейдем чуть позже. Но вот эта вот конкретно нижняя пассивка, кстати, напоминаю, Леги имеют 2 нижних пассивки, а не одну, как эпики. На 3% увеличивает урон всех башен. Раньше было, по-моему, то ли 5, то ли 6, я не помню конкретно, но примерно в 2 раза они понизили данное значение. Снижение армора — это всегда хорошо, тут конкретно на 5% снижается магическая защита у наших enemies. За что ненавидят Бонхарта, особенно в натиске, я его там очень часто встречаю, и не только в натиске он так-то этим бесит, это призывание маленькой виверны костлявой. То есть не башня должна добить кого-то зараженного, а он прям должен своими какими-то тыками, без разницы, хоть это базик, хоть какая-то другая способность, он должен добить. Вот когда он 3 добьет, он призывает костлявую виверну на поле твоего соперника.
она имеет очень немало урона, и самое, что противное, прям это 95% магической защиты. Если честно, я бы этот показатель бы снизил, но вот как я вижу, ее недавно, по-моему, тоже фиксанули, я не очень помню, что именно. Тебе можно даже посмотреть, да? Виверне ХП порезали на 23%, и этот дот-эффект, нифига себе, 8% была пассивка, вот, пожалуйста. То есть даже больше, чем в 2 раза. Я смотрю на эти 6000 и думаю, то, что я бы еще бы понизил. Ну ладно. Просто я понимаю, то, что там с 10 уровнем, допустим, да, 9-10, это, скажем так, раньше говорил то, что 7 это, скажем так, целевой уровень, но учитывая то, что у нас сейчас как бы арена есть, да, на арену нужно продвигаться, и есть железный натиск, у которого максимум 9 уровень карт, то я уже больше склоняюсь к 8 и 9 уровню, то что 7 это, скажем так, база всех вообще карт, я считаю, а вот 8 и 9 это вот то, к чему нужно стремиться. И я бы, вот в плане баланса, я бы даже бы не ХП уменьшил, а скорость, потому что мне Виверна всегда казалась какой-то быстрой, и вот от Виверны очень хорошо спасают Аркан, но тут как бы это рандом, потому что не всегда прокнет его тема со срезом магической защиты. И лучники, ну и лучники, как бы ты можешь не успеть их раскачать, да, и у них просто тупо не хватит урона пробить эти 6000 хп. И на помощь приходят какие-то дальнобольные герои, допустим, Алерия, новая Алерия, да, Асрочка моя любимая, Элора. Драконы тоже в эту категорию. Кстати, Малик задевает летающих врагов станом и может как бы застанить эту Виверну. И еще одно противное свойство, которое имеет Виверна, хорошо то, что урон, дот-урон, по-моему, да, пофиксили у этой темы, то, что когда она умирает, она еще оставляет облако, она напукивает как бы там, да, и все юниты, в том числе и герои, и летающие юниты, то есть драконы и те же ракетчики, они получают немало урона в лицо, постепенно умирают, и потом, когда они умирают, они еще взрываются, подобно яду с базиков, да. Это тоже получается такая небольшая цепная реакция, но сейчас урон уменьшили у данного яда, и такого вот прям... У меня один раз был, помню, момент, когда там буквально краешком как-то задело этого... варвара мне, и у меня там пошло и там облако яда, и здесь, и в том месте, и в другом, и мне там, короче, ну не то чтобы пол карты, но какой-то определенный кусочек, где мне нужно было отбивать и танчить врагов, у меня там было все в яде, и получается там никто не мог стоять, и я так просрал катку. Ну вот, Виверна стала более щадящая спустя некоторое время, но все еще противная. Далее очень классная способность, с ней был связан один баг, который долгое время не фиксили, хотя я не уверен, что пофиксили ли его сейчас, но, по-моему, я больше такого не замечал. Один бустер, который как бы превращает твоих юнитов в темных рыцарей, он, когда Бонхард спускался вот этой вот способностью, он тоже его превращал убивал и превращал в темного рыцаря. Это было, конечно, вообще мин. Ну, в общем... Отойдем от этого. Раз 23 секунды с ари эффектом в 111 единиц. Он устремляется в землю, нанося очень много ария дамага. То есть он считается, получается, взрывным и игнорирует 50% защиты. Точнее, не 50% защиты, а половину от того, что есть. Я постоянно вот этот момент точнее не забываю, а кавирку, как бы так скажем, сломанный телефон. Я постоянно забываю то, что я не так формулирую эту мысль. Вот, и все остальные способности также накладывают яд, как и базики, которые впоследствии могут полностью убить врага и запустить вот эту вот цепную реакцию, взрывы.
Далее облако дыма, облако яда, который как бы похож на то, что выпукивает Виверна на стороне противника. Теперь же Бонхард сам выпукивает это на наших противников на нашей стороне арены. Длится маловато, я бы на секунду бы увеличил, хотелось бы, да. Но кулдаун зато хороший. Раз в 16 секунд он как бы производит вот эту вот массовую атаку, которая замедляет врагов на 30%. Это всегда хорошо, контроль мы одобряем. Этот яд действует как, получается, базики. То есть вот это вот дот-эффект, ария дэмэдж и вся вот эта вот подобная дребедень. Далее вот эта вот способность чумы, которая запускает 5 чумных ракет, скажем так, которые 100% попадут в противника, то есть они там не будут по 100 лет кружить вокруг врага, как, допустим, ракеты гномьей артиллерии или батлмехи. То есть они вот быстро попадают во врага, имея вот эти вот все эффекты нужные, и наносят очень много урона, и в начале волны эта способность очень хорошо синергирует с вивернами, то есть если у вас какая-нибудь это простая арена, допустим, первая, да, с гоблинами, он быстренько их убивает, там 3 килла вообще сделать запросто, и он может в начале тебе запустить 1-2 виверны. Какие все же выводы по Кощею? Это то, что все же персонаж достаточно сильный и в какой-то мере даже противный из-за своего саботажа. Он имеет неплохой АОЕ, очень хороший урон, неплохие пассивки даже после фикса. Всем советую, особенно те, кто любит коллекционировать драконов, играть на них. Я тоже поиграл, прикольно, но из-за того, что дракон, у меня к нему такое прям нейтральное отношение, потому что я его одновременно и ненавижу, потому когда он мне попадается, допустим, в натиске, я в него редко захожу, но все же такое бывает. Но я там чаще всего играю Асрой, поэтому мне насрать на его виверн. Вот, а с другой стороны, я и сам им поиграл, приятно, прикольно, но из-за того, что летает, да, приятно, но до какого-то момента. Потом становится неудобно, ты замечаешь его минусы, и ты такой, блин, спустись на землю, иди потанчи что-нибудь сделай, блин, полезно, а не вот это вот летай там в слепой зоне, кого-то не видь там и тому подобное. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. До встречи в следующем видео. Удачки, Покеда.